Так, Всім добрий ранок. Сьогодні ми в Кам'янському. батю привіз до товариша до Анатолія. Анатолій тримає у нас різну птицю Ніколаївську, Чубату, Лахмату, Гладку Ніколаївську, бакінських голубів. Коротше, тут, я би сказав, город для голубів. Прям так. Масштаби вражають. Зараз ми будемо дивитися. Ну що, Розказуйте, що тут у нас є хорошого? Ну, я считаю, каждый голубятник скажет, что его птица сама Самая лучшая. Лучше, Это конечно. естественно. Но да. я хочу сказать следующее, что птица должна быть вольной. У нас сейчас голубятника очень мало. Все склоняются к тому, что копчик бьет. Ну, понятно, бьет копчик. Ну, что ты сделаешь? Я с ружьем караулю. Надо бить копчика. Да, я за сезон 7 штук их убиваю, 7-5. О, а птица должна летать, я понимаю. И меня, если там чтобы вести новую кровь, берут таких декоративных, он базит краснорябой. Да, да. Ну, это его это удел, э, земля. А у меня, в основном, птица старая, Николаевская, краснокрылая. Они ж улетят тоже на лохматым. Вот он, будет больше. выше Ничего-ничего-ничего. Что летит, что в руках. Там не надо дергать фасты. Uh -huh. Вот она кра. Это Николаевская, она завезена с Николаева еще 40 лет назад. Белая, ну с Никола. Да, Ник, да. Вот именно. Крыники завозили тогда по 25 рублей пару. Это 73 третий год. Чубы да лахмы не метровые, чубы не километровые. Но эта птица она летит. Она не по полу ходит. Ну, тут много, много чего интересно. Вот сейчас поймаю у меня жучок выводной такой, я прямо радуюсь. Ну меня тут а руками хрен поймает. Ну да, тут. А надо вот этим ловить. А, -а, а. Вот, вот так только ловится. Вы, вы, наверное, еще и рыбак. <связать> не, не это специально для голубей <связать> да я специально для вот голубей жучок, жучок вот вот был. такие жучары тоже не надо не, ну жалко что не белоносые а такие сероносые Ничего, а -а -а -а. черные ну, а ну ничего так, на, на, держи. вот такая самая голубочка не, ну, жучок хорош вот. не ну, не делаю, чёрт, и я их сейчас перебиваю с нашей породы лед на них есть маленькие сейчас покажу вывожу средние вот. короче занимаетесь занимаемся да я уже натянул черных чубато лохматы по своей погоде сейчас покажу поймаю руками мы их не поймаем вот так вот Вот такие, опа. Тихо, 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 Стоим, стоим. Вот такие черные чубатые. Ну, фос залиненный, потому что молодой. Вот, вот такие черные. Это уже, уже мои тоже. Ну, залиняные, еще. Ну, это молодой голубь. Ну, это что-то уже перебитое, да? Уже трохи, трохи, не поменьше получается, да? Поменьше было. Я ну, вот беру я таких вот пешеходов, чисто для того, чтобы кровь поменять. Я через время ну, его, да. я через время его подарю кому-то. Это пешеход. Да, да это да. пешеход. Это тут вопроса нет. Это что, это за крыло? Это, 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 я взял чисто, ну кровь, крови добавить, потому что у нас кровь старая, 40 лет. Это, ну, это вольерные горы, голуби. Брал я в Днепре знаменитого голубятника. Там цены такие, что космос. Ну, Who, я взял. У Андрюхи, брат. Не, Андрюха. Yeah. Не, есть там Олег у нас. Yeah, yeah. У него тоже вольеры, да. Человек старается свое сделать. Вот. Yeah, gonna... Андрюши, Андрюшина, тут у меня, я тебе покажу. Андрюшина вот это. Uh -huh. Хорошие голуби. ничего не скажу. Вот. Хорошие голуби. Уже я их немножко ага. перебиваю. А чем перебиваю меня, есть сейчас я вам покажу красавцев. Молочь. Ага. Молочь. Я перебиваю. Да, ну, в этом Валерии все чубатая лохматовая. Да, есть вот и это. гладкие, есть гладкие. А он черные да, ходит. Да, и... Черные, гладкие. Я там Саша взял хорошие, черные. Восемь выводков за дал. Дали черные, хорошие, черные. Сейчас хочу показать, пофастаться голубком своим выводным лохматым сейчас ее. Его... Вот у нас сиварябы, сейчас это Петя Губа, я, я знаю, да. да. старый голубятник наш, это я... вот, он держит, это вот, вот, она летит, вот они летят, да, вот да, вот да, Yeah. У ну, него севорябые, молочнорябые, yeah, вот такая ну, масса. Дело в том, что все севорябые, э, краснокрылые, особенно наши гладкие, они вышли по белым, по рыжим. И mm -hmm. на частую надо попасть, чтобы попала кровь, чтобы они давали такие, как сами. Обычно они, ну, фосни линия, это молодой mm -hmm. голубок этого года. Вот, легкий, летит все. Mm -hmm. Надо подбирать круг. Потому что лепят, лепят. Тут же надо еще понять, что им надо дать. голубок. Про красноту я вообще речи, дикие в руки не беру. Про красноту вообще речи, ну, да, да. речи. Вот. Хороший. Пышный. Ну по что там? Размер он по... По такой порядок. Да, он да. нормальный. Фастяра да, там да, все. Да, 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 да. Это что в руки не беру. Так, пускай. Там бомба. Это уже мои перебитые, Уже могу хвастаться, что это мои, ничьи да? Называйте уже их каменские знаете сейчас, Донецкие, полтавские Ну, ну Донецкие я держу Мне 66 лет, держу да. 6 лет 40 лет назад у нас проезжали Донецкие шахтеры денежные Покупали по 40, ну, по 50 вывозили, вывозили, вывозили нашу птицу А сейчас говорят Донецкой Да, они там сделали ну, селекцию они под, подработали Перебили, там просто, да. подработали Ну, мне лучше Лета бабочки, ничего не нравится Понимаешь? А, да. Вот это Сирпаты что. Крыму за голову. Кто-то любит, я ж не осуждаю. Кто-то любит блондинок, кто-то любит брюнеток. это вопрос на любителя. А, я я привык, я знаю, я шел в свое время учиться в школу. В школу поднимал голубей. Пол восьмого. Проходил четыре часа дня, они еще вверху, вверху стояли. Бабочки, а, да. спокойные, широкие шарики. Ну, тогда все гоняли, тогда модно было. Да. А сейчас же это уже ну, скоро я, редкостью Я будет. гоняю и сейчас. Вот, я я понял. только что у меня 96 сели, могу поднять. Вот уже выводное этого года. Звучит, будет белая машинка. Да. Это выводное этого года. Ну за. Хочу показать от моего так, сейчас я покажу. Это ага. иди, иди сюда. Это живот перебитие. Вот тем, что я в Андрюхе брал в другом месте. Они были большие, крупные. А вот что я сейчас на выходе получаю. Ага. Ну, блядь, дикие сейчас. Откройся. Вот. Широкенькие, круглые. Сейчас у меня уже их 4 или 5 штучек. Такие. А? -а, -а. а? Она, подержи немножко в руках, она сейчас откроется. Да, она откроется. Тысячу ватых лохматых, И, э, вот если гоняете, вот полету, что они час вылетают, больше, просто Нет, ну, это это вот творить. Я тебе скажу Валер, честно, Валер, Валер, о, Валер извини, вот ДНК ты же видишь, вот да, да, да. Э, э, ККЦ, так. как пыхнет, как пыхнет, я убегаю отсюда, а птица в среднем у меня, леет. ну вот у меня будка наверху, эти, угу. эти это в основном маточники, угу. это я перебиваю, вывожу. Жуки летают, краснокрылые те летают, молочные летают, рыжие летают. Вот. Черные сплошные, мне не нравится лед. Тут, вот пешеходы я взял для перебивки, в этом году. Это так, так называемые харьковские, понимаешь. Yeah. Uh -huh. Я их переведу, это не моя птица, понимаешь. Они белоносые, well, so красное крыло, тут все. Но это не моя птица. <букрот> это, это так, это я выведу, это я... Вот, кровь. Заребью немножко и их выведу. Потому что сейчас голубей мало, крови мало. Да, и так, все, вот, все и закровлено. И все, все закровлено. Ну, парочка краснорябых <laughs> Вот эта парочка краснорябых яйца я взял 14 штук дали. Голубенок только что замерз, выкинул. А -а -а. Темный, темный, вообще красавец а -а -а. Это мои выводы тоже. Это Николаевские, те с Николаева. Это а -а -а. не метровая, не вольерные. А -а -а. вот. Ну, есть, есть по факту, да. Вот. Нет, а, а сороки тоже, да? А? Сороки тоже где-то есть, я что-то что вроде не видел. Вижу не не было? Нет, черно-ряба. А, рябы, рябы. Сороки держу. Я что-то глянул вроде как сороки. Не, не. Вот петина молочная. Молочная там, там птица хорошая. Вот Петя, Петя, Петя наша старая летная. У нее да, лед сохранил, есть. Сохранил, да, да. Нее? Ну единственное, что теряется качество, потому что Петя не выпускает. Ну, Боится там коба, Коба он живет над лесом, коба прямо пасется. Ну, человека жалко, понятно. Петя. Ну да, это конечно. Вот. Это понятно. А так она и умная, и летит. Чистая бабочка, чистая, широкая, пышная, фасты там мама не горюй. Ага. Вот.